Да, мы без подготовки начинаем командовать собакой, то есть не привлекаем ее внимание. Мы там куда-то бежит, там она в каком-то челноке в поиске, а мы начинаем что-то такое свистеть. И, собака не понимает этого, потому что ее отдельно не обучали. Поэтому и вот этот, сигнал надо обучать отдельно, вот от 2 до 5-6 месяцев во дворе, там, в других ситуациях, локациях. Когда мы, это обучаем, тогда мы будем иметь результат на поле. И вот эти все натаски наши, вот эти все дела гораздо упрощаться.